Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про збільшення грудей з доктором медичних наук, професором Василем Васильовичем Храпичем. Доброго дня, пане Василю. Добре. Поговоримо з вами, які питання найчастіше цікавлять жінок, які приходять до вас і хочуть збільшити груди. Самый популярный, спасибо за чудный вопрос, это самый популярный, как это сделать красиво, чтобы это было лучше, чем у подруг, чтобы это было натурально, но при этом, чтобы все на пляже видели, чтобы это, как одна пациентка сказала, натурально, и чтобы все бачили, что да, и что это все на ребристом таком худом теле, и чтобы это была пышная грудь, и чтобы никто не догадался, но при этом, что и подруги побросали. То есть у меня есть одна пациентка, говорит, что все подруги с ней расстались, потому что на пляже они просто блекло выглядят. То есть тут дело житейское. И чтобы это все было подешевле, но все высококачественно было и лучше, чем у всех. Вот, то есть понятно. Значит, почему ставят? Первый вопрос, конечно, скажем так, женщина товар недолговременный. То есть возраст, роды, похудение, все это сказывается. Вот, то есть грудь, естественно, меняется, и тут сейчас есть возможность ее стараться восстановить, назовем так. Плюс то, что, скажем так, природа не дала изначально, то есть достаточно много девочек, которые грудь не развивается так, как надо, назовем так, симметрично, відсутня там и все прочее. А сейчас очень модно, к счастью, вот, иметь такую броскую грудь, поэтому они приходят к нам. Ну и третий вариант – это результат этого старения, этих родов, всего, то, что форму втрачает. Да, форму втрачает, это сам пациент считает, что семейные все проблемы только из-за этого. К сожалению, это семейные проблемы не решает. Если муж уже обращает внимание на форму груди, значит, что-то не то. Вообще, да. Вот. Что мы можем вообще? То есть практически мы можем изменить форму, мы можем увеличить объем. Вот. Но опять-таки в случаях, когда сам материал, само тело надо смотреть, потому что если это похудевшая вся в растяжках кожа и там что ты не делаешь, все равно эластичную такую пышную грудь трудновато сделать. Поэтому пациенту обычно объясняешь это все. Какие риски? Это одна из самых распространенных операций. Вот, и технология довольно отработана. То есть в тех клиниках, которые много это делают, обычно технология отработана, риск до минимума сведен, так скажем. Наипопулярнейшая операция. Да, наипопулярнейшая операция сейчас во всем мире практически она идет. И протезы, которые на Украине нам поставляются, они, сейчас я не знаю, кто из хирургов не сертифицированные протезы использует, то есть мы все сертифицированные протезы, которые там пожизненная гарантия, они нам что угодно рассказывают, вот, достаточно качественно, то есть халтуры нету, довольно Украина, для здоровья вообще жить это опасно, потому что ничего не сделаешь, да, вот. Те клиники, где делают там больше 150 операций таких в год, обычно эта технология налажена, среднее время простого протезирования это где-то минут 30-40 идет. Вот, то есть практически сопоставимо с такими небольшими операциями. Вот, послеоперационный период обычно немножко болезненно у тех, у кого груди нет. То есть на растяжение это ставишь, тогда больновато. Если кожа уже, так сказать, откормила грудь, оно немножко легче становится, то есть легче переносится. Вот. С работы практически не выпадает, то есть это могут перед выходными сделать. Мы выписываем сейчас на следующий день, но у нас пациенты очень такие активные, то есть многие из них уходят сразу после операции. На Западе я тоже видел, да, потому что я так человек, обучавшийся в прошлом, то есть в советской системе, когда там анализы, неделю лежит в больнице, койко-день, план. Сейчас молодежь совсем другая, то есть они к этому относятся как пойти я не знаю, ногти постричь. Вот. Приходят, мы, конечно, в ужасе первое время были, но сейчас потихоньку привыкли. То есть у нас рекорд, по-моему, через 2 часа она бегала по отделению и уже с подружкой разговаривала, что она должна суши заказать и все. То есть это чек еще зависит. На пляж. Нам хотя бы 4 часа надо наблюдать, мы еле уговорили.
На пляж нет, в супермаркете на второй день показывала своим подругам. Я говорю, там же камеры, никого сейчас не волнует. Вот. Ну, мифы какие? Мифы простые очень. То есть вот летать в самолете, ну это кто-то когда-то сказал, да, я знаю, что политех, Хьюзер, хозяин бывший политеха, он даже в Люфтганзу давал официальное письмо, что он может летать. Он вообще протез очень крепкий. И вот эти легенды. Летати можна? Ну, конечно, народжувати? Може во сне. Народжувати тем более можно. Лактация тоже, потому что мы ставим, ну, или под мышцу, или под железу, то есть мы железу чаще всего не трогаем, ничего там такого не происходит. Пожалуйста. Ну, я вообще не понимаю, как можно вообще беременеть без красивой груди, без протезов. Да, но это же просто ненормально, да, это хирурги голодают, худые, видите, сидят, вот, это самое. Ну, так это популярно, и основная масса, конечно, очень довольна. Главное не питать иллюзий, да, иллюзии, особенно при восстановлении, когда там уже грудь опустилась, там похудела, там, до бешеного состояния, шкурка висит, и вот у моих подруг там это самое, что-то создали. Есть реально, да, главное реалии, понимание того, чтобы хирург понимал и пациентка, что они делают. Вот. Выбор самих имплантов, я сказал, что ну, практически они все одинаковые. Другое дело, знаете, это как машины, они все хорошие. Только в нужное место и в нужном соответствующая дорога должна быть, да, и обеспечение. То есть вопрос не стоит, там, сколько стоит этот имплант, или что там, зависит от формы грудной клетки. А каждая фирма выпускает, ну, скажем, у них даже соотношение ширины и высоты, у каждой фирмы они свою нишу стараются найти. Поэтому подбираешь уже под пациента. В основная масса хирургов работает со всеми фирмами, то есть подборка идет под него. Ну, некоторые любят там, одну фирму, он запал на нее, ну, что сделаешь. Ну, це вже залежить від спеціаліста. Ну, висновок один. Головне, що би ви не робили з собою своїм тілом, залишалися щасливими і здоровими, найголовніше. Щасливо, бути здорові, до побачення. До побачення.